До начала эфира последние штрихи. Сценарий готов, гости уже ждут. Над самым интеллектуальным проектом на канале Ингушетия Лилия работает несколько лет. Эрудит и заставляет понервничать не на шутку наших телезрителей. Я педагог, поэтому мне хочется, чтобы действительно люди развивались, чтобы это было интересно. И оказывается, это действительно стало интересно всем. Не только... Вообще изначально эта игра была рассчитана на детей. Но оказывается, ее смотрят не только дети. Дедушки, бабушки, дяди, тети, мамы, папы, которые меня встречают на улице и говорят о том, что они с удовольствием смотрят, что-то угадывают сами, зовут своих внуков, детей. И, в общем, им доставляет это удовольствие. Мне отрадно это понимать и признавать, что так оно и есть. Сегодня в «Эрудиты» играет команда наших телевизионщиков с громким названием. Это интересно, это весело, и проигрывать здесь не так обидно, как если бы это было, например, за деньги, да? Тем более у нас очень такое креативное название команды. Наша команда выиграла, да. Безусловно, интересно. В любом раскладе выиграли. В любом раскладе мы выиграли. В общем, это очень сильно поднимает дух команды, когда да, Лилия, обращаясь к нам, всегда говорит, что мы победители. Мы прямо можем просто встать и выйти, да, в студии. Сразу причем, да. Да, мы можем просто стоять. Даже не выходя, все равно выиграли. Программа не рождается вдруг. Это результат упорного труда, задумки, съемок и написания текста. Зритель видит лишь результат, а самое интересное, как правило, остается за кадром. У тематической редакции, как и у новостей и утра, есть своя студия. Телевизионное закулисье – это особый мир, где есть свои правила и законы. Именно здесь ведущий может внезапно поменять сценарий или дописать уже существующие. Вот это самая большая студия на НТРК Ингушетия. Здесь сразу несколько мини-площадок для записи национальных программ и для записи программ исторического и культурного характера. Включается свет и начинается искусство. Информация как солнце – достояние каждого. И если в обычной жизни совать нос не в свои дела считается дурным тоном, журналист просто обязан быть любопытным. Одно дело собрать информацию, и уж очень нелегко ее донести. Тематическая редакция, или как мы ее больше привыкли называть, журзал – это сокровищница талантливых и амбициозных. Именно здесь собирают основной продукт, который попадает на большие экраны. Пополняя сетку вещания, и Зухра Дугиева на ТВ пришла 3 года назад. И сегодня не мыслит свою жизнь без своей работы. На сегодняшний день у меня 3 проекта: «Муниципальный обзор», «Культура» и «Телеочерк». Сегодня я делаю программу «Муниципальный обзор», охватила сельское поселение Алиюрт. Написала уже текст на эту программу «Муниципальный обзор». Программа идет в эфир каждый понедельник, 21:45. И желаю вам удачного просмотра. Культурно-просветительская, духовно-нравственная, общественно-политическая, спортивная и музыкальная. Все это вместе одна большая редакция тематических программ. Основополагающую часть эфирной сетки тематического выпуска составляют политические и социальные программы. Главное выходит в эфир ежедневно 19:30. Приветствую вас, дорогие телезрители, в эфире национального телеканала. Программа «Главное». Говорить мы сегодня будем об оказываемых коммунальных услугах, ну и, конечно, как обстоят дела с платежами в нашей республике. Главный редактор национальной телекомпании Макка Гагиева просматривает все тематические программы, а шеф-редактор тематических программ Амирхан Зортов уверен, прямые эфиры – это лучшая возможность вести диалог. С властью он отвечает за качество информации. Телевизионный опыт, безусловно, помогает справляться с поставленными задачами. В общественно-политическую редакцию входит несколько программ, в том числе и «Обсудим», это в формате ток-шоу. И главное, где обсуждаются актуальные темы. Ежедневно мы выходим в прямой эфир в 19:30. Недавно это было совсем 14:30. Мы там обсуждаем общественно-политические, социальные темы, принимаем звонки во время прямого эфира. То есть телезрители могут задавать свои вопросы экспертам и делиться своим мнением относительно этой темы. У нас также меняются каждый день ведущие, их несколько ведущих. 6 лет – это время, когда, оглянувшись назад, есть что вспомнить. НТРК Ингушетия для жителей республики и не только за время своего существования стала гидом в новостной мир. Журналисты ТВ всегда в курсе событий, и с нами вы узнаете их первыми. Рина Цычоева, Асхабила, Киев, Новости 24.